Доброе утро, вы смотрите новости на БТБ в студии Екатерина Романюк. К 10 утра в Иловайске создадут условия для выхода из окружения бойцов АТО. Уже достигнута договоренность о том, что все солдаты будут выпущены через специальный коридор к месту дислокации основных сил антитеррористической операции. Об этом по итогам разговора с президентом Украины Петром Порошенко сообщил командир добровольческого батальона «Донбасс» Семен Семенченко. Также, согласно плану, в течение нескольких дней всех сдавшихся в плен бойцов, а также раненых, находящихся в плену, обменяют на российских десантников в Харькове. Российская армия разрушила все дома в поселке Новосветловка Луганской области. Об этом сообщил спикер инфоцентра СНБУ Андрей Лысенко. Она действовала там по чеченскому сценарию. Расстреляв Новосветловку, российские танки двинулись в направлении села Хрещеваты. Командир батальона Айдар Сергей Мельничук сообщил, что Хрящеватая также полностью уничтожена в результате планомерного танкового обстрела. Регулярные части вооруженных сил Украины, а также бойцы батальона Айдар по приказу оставили Хрещеват и Новосветловку. Столкновения с боевиками в районах Луганской, Лабайска, Лутугина, Станицы Луганской продолжаются. Украинский самолет Су-25 в пятницу был сбит российской зенитной ракетой. Пилот жив сообщает в пресс-центре АТО. После выполнения задания по уничтожению техники и живой силы террористов борт возвращался на базу. Самолет подбили из зенитно-ракетного комплекса. Летчик катальпутировался и через полтора часа уже был в одном из подразделения Национальной гвардии. А распространенная террористами информация о четырех сбитых самолетах украинской армии является целенаправленной ложью кремлевской пропаганды, сообщают о том. Президент Украины надеется на поддержку и решительные действия со стороны ЕС. Об этом Петр Порошенко сообщил Ангеле Меркель в телефонном разговоре. Президент Украины объявил о намерении донести до 28 лидеров Европейского Союза реальную информацию о ситуации на Донбассе. По насыщенности и содержательности в истории двухсторонних отношений Украина-ЕС предстоящий визит Петра Порошенко в Брюссель будет рекордным, отмечает посол Украины в ЕС Константин Елисеев. В рамках визита... Остается более 10 встреч президента с руководством Евросоюза и лидерами стран-членов ЕС. Пройдут три мероприятия для представителей СМИ. По приглашению Европейской народной партии президент Украины примет участие в саммите партии, а также выступит на заседании Европейского совета, где будет обсуждаться украинский вопрос. Отменить внеблоковый статус Украины и возобновить курс на членство в НАТО. Соответствующий законопроект правительство одобрило на своем заседании и теперь собирается незамедлительно внести его на рассмотрение парламента. По словам премьер-министра, в законопроекте также определено, что одна из главных целей Украины во внешней политике ⁇ это обретение членства в Европейском Союзе. Вступление нашей страны в какие-либо другие экономические, политические или военные союзы, кроме ЕС и НАТО, документ исключает. После принятия этого закона это означает, что Украине будет заборонено. После принятия этого закона Украине будет запрещено членство как в таможенном, в евразийском, так и других различного рода так называемых союзах, которые по сути своей являются ничем иным, как Советским Союзом имени Российской Федерации. Обращаемся к президенту Украины. Определить этот закон как неотложный, как определено решением СНБО, и к украинскому парламенту рассмотреть его незамедлительно. Глава МИД Франции Лоран Фабиус заявил, что у его правительства есть доказательства вторжения в Украину российских войск. Об этом сообщается на сайте одного из телеканалов Франции. Министр призвал страны ЕС к жесткой позиции по отношению к России. По словам главы французского МИД, Евросоюз готов ужесточить санкции против России, если она не прекратит военную интервенцию. МВФ одобрил выделение Украине миллиарда 390 миллионов долларов. Об этом сообщил премьер-министр Украины Арсений Ценюк. После получения этих средств помощь по кредиту составит 4,5 миллиарда долларов. Всего МВФ планирует предоставить 16 миллиардов 670 миллионов для поддержки программы кабмина, направленной на восстановление стабильности украинской экономики, возобновление экономического роста и защиту малообеспеченных групп населения. Кроме того, Совет директоров фонда решил объединить третий и четвертый транши, чтобы Киев смог получить их в текущем году без изменения общего объема программы. Мы ожидаем поступления денег от второго транша в размере полутора миллионов, миллиардов долларов уже 3 сентября и также мы ожидаем полмиллиарда от мирового банка тоже в начале сентября что тоже я хотела бы отметить мы с международным валютным фондом договорились что в связи с, с такими возможными очень узким форексным рынком к нам приедет сейчас специальная миссия международного валютного фонда с которой мы вместе наметили планы по тому как мы будем действительно выстраивать правильную структуру валютного рынка Выделение очередного транша, во-первых, положительно повлияет на стабилизацию финансовой ситуации, во-вторых, будет позитивным сигналом, в том числе и для международных инвесторов, будет очередным фактором стабилизации и подтверждением того, что Украина движется в сторону реформирования даже в военное время. Украинское правительство Центральный банк понимают и, главное, реализуют четкий план действий, который был согласован с нашими партнерами от международных финансовых организаций. Уже к 3 сентября украинская валюта укрепится на уровне 12,5-13 гривен за доллар. Об этом руководство Национального банка Украины договорилось на совещании с главами 40 крупнейших финучреждений. Укрепление гривни должно быть достигнуто за счет продажи банками иностранной валюты. Подробнее об этом далее в сюжете. Двенадцать с половиной гривен за доллар не голубая мечта, а уже ближайшее будущее, уверяют в Национальном банке. И это не предел. Наша встреча была действительно очень конструктивной, и мы уже в ближайшие дни достигнем того уровня, который мы согласовали с банками. Да, на сегодняшний день уровень, к которому будет двигаться курс, это 12,5. После того, когда мы достигнем этого уровня, мы сможем с вами говорить о чем-то другом, да, поэтому для сегодняшнего дня перед нами стоит такая задача. Задача непростая, но выполнимая, говорят банкиры. Во-первых, НБУ со вторника вводит в действие постановление о уменьшении длинной валютной позиции с 5% до 1%. А это значит, что на межбанк начнет поступать валюта от фин учреждений. Предложение вырастет и гривня укрепится. Банки нововведения поддерживают. Банки не имеют такого права формировать длинную позицию объемом, который раньше был возможен. Это означает сформированные объемы банков и банк вынужден каждый отдельно и все вместе выставить на продажу. Это утолит спрос, который может существовать сезонно, либо на основе тех или иных переживаний. Это решение имеет краткосрочное действие, однако в Нацбанке предпринимают и другие шаги. Жесткий мониторинг контрактов, по которым осуществляются сделки на межбанке, в частности их финансовой составляющей. Дополнительный контроль за теми контрактами, которые, по которым платится валюта. Необходимо понимать, за что реально платит клиент, за что реально покупает валюту банк на межбанковском рынке. Это является критическим импортом, это является выводом дивидендов. То есть какая природа? Мне кажется, это является ключевым моментом. Стабилизации курса помогло бы и спокойствие населения, ведь часто гривню лихорадит из-за эмоциональных всплесков. Более того, пропаганда страны-агрессора специально работает для того, чтобы посеять страх среди людей. Панику обещают пресекать быстро. Это паника, мы привыкли говорить, что это паника населения, но паника она есть у всех, у населения, у юридических, у физических лиц. Но все паникеры обычно теряют. Поэтому вот такие, может быть, несколько жесткие меры, они нужны для того, чтобы это как холодная вода как ушат холодной воды на паникюров. Таким же холодным душем для финансового рынка являются административные меры, которые сейчас Нацбанк вынужден применять. При этом приоритеты регулятора неизменны – гибкий курс и рыночные методы работы. Я хочу уверить вас, что Национальный банк будет продолжать работать рыночными методами. И Национальный банк будет продолжать делать и вербальные, и денежные интервенции. Только мы хотим это все делать, построив правильный институт маркетмейкеров, построив рынок таким образом, чтобы мы могли нивелировать в будущем Вообще подобные панические состояния, на которые наш рынок стал очень часто входить на очень незначительных объемах. Участники встречи уверены, в той ситуации, в которой сейчас оказалась Украина, и банковский рынок и все общество должны сплотиться вокруг одной единой задачи победы на Востоке и стабилизации ситуации в стране. И в таких обстоятельствах не место паники и спекуляциям. Банкиры готовы выступить единым фронтом против всего, что дестабилизирует финансовый рынок Украины. Анна Каменева, Даниил Городецкий, БТБ. Украина считает цену за газ в 385 долларов за тысячу кубометров дискриминационной. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Продан. Такую сумму «Газпром» установил, отталкиваясь от цифры в 485 долларов минус 100 за счет отмены пошлины. В связи с этим Украина разочарована отсутствием конструктивного подхода российской стороны. Вместо этого предлагает рассчитывать цену ресурса, исходя из уровня цен, сложившейся в европейских хабах минус за на транспортировку от границы Федерации в страны ЕС. Напомню, министр энергетики Российской Федерации Александр Новак заявил, что Москва предлагает установить цену 385,5 долларов за тысячу кубометров, не дожидаясь решения стокгольмского арбитража. Великобритания собирается заблокировать России доступ к международной банковской системе SWIFT. Как сообщает Bloomberg, делегации из этой страны сегодня планируют вынести вопрос на повестку дня саммита ЕС в Брюсселе в рамках следующего этапа санкций против Кремля. Если Россию исключат из международной системы SWIFT, то российские банки лишатся возможности легко осуществлять международные переводы. Финансовая система страны будет изолирована от системы международных финансовых операций. На этом у меня пока вся информация. Встретимся уже меньше, чем через час. До встречи.